Знакомьтесь, новый жилец питомника по имени Мальчик Ми. Это еще одно воплощение моей мечты. Робот-пылесос с функцией влажной уборки. Ну, я так понимаю, функция влажной уборки это сильно сказано. Скажем так, он ее просто пыль эту слегка протирает влажной тряпочкой. Но тем не менее, как-никак уборка влажная, не поспоришь. Сегодня вот у нас испытание техники. Мальчик Ми начал свою работу. На шкуру заезжает. Преодолевает, ну вот эти вот, может быть, там какие-то полсантиметра, перескакивает. Вот. Обследует территорию. Застрял в стуле. Как он сейчас уедет оттуда. О, уехал. Красавчик. Хоп-хоп-хоп. Скачет. То есть, в принципе, невысокие препятствия для него не помеха. Я еще не устанавливала приложение на телефон. Пока вот только собрала, налила воду и пытаюсь разбираться. Но интересненько. Интересненько. Я думаю, уборка у него будет так себе на 4. Но учитывая то, что он это может делать ежедневно, за счет этого в конечном итоге в помещении будет чисто. Ну вот у меня вот такое ощущение от этой игрушки. Так что, наверное, мальчику Ми быть. Собаки и коты уже с ним познакомились. Сима! Симочка! Сима реагирует. Иди ко мне, иди сюда. Иди сюда, Сима, иди. Иди сюда, девочка, иди. Симочка реагирует относительно. Иди сюда! Относительно спокойно, но не хочет она сюда идти, тем не менее. То, по крайней мере, не нападает на него, не кусает, не рвет, не лает, что уже хорошо. А кот вообще пофигист, ему плевать. Он лежит себе, колбасу переваривает. Вот такие у нас дела. Вот. Нет у меня пока впечатления окончательного, ну не знаю, вот только вместе с вами. Оп, застрял парень. На шкурке застрял. Как он будет ехать? Ну-ка, ну-ка, давай, дорогой, давай. Опа, молодец, перескочил. Да, он молодец. Вот так, давай, хороший, давай. Ну, давай. Шкура вон зачуханная какая. Сейчас в доме Симочка всегда, плюс кот. Плюс еще щенки резвятся периодически. И мне приходилось даже не один раз в день проводить влажную уборку. И все равно, ну, сказать, что прям чисто в доме я не могу. Надеюсь, что мальчик Ми станет мне помощником. Ух ты, какой умничка. Вот молодец, мальчик, молодец. Работает. Вот что нам еще, женщинам, надо, да? Доброе слово и помощь. Насчет доброго слова. Мальчик англоязычный, по-моему. Что-то там лепечет, я ничего не понимаю. Не знаю, может быть, в приложении можно будет перевести на русский язык. Потому что общается он женским голосом. И общается на непонятном мне языке, чего он хочет. Попробую еще разобраться с русским. Вот. Ну, в принципе, я думаю, это не обязательно. Чего он мне может такого рассказать особенного, чего я не знаю? Сказки, что ли? Ай, такой. Поехали, давай. Ну, он оставляет за собой, конечно, влажную такую полосу. И надо еще разобраться, по-моему, можно средства для мытья полов добавлять в емкость для воды, чтобы он еще и освежал приятным запахом. Но там как-то так в инструкции написано, что не все средства можно, то есть какие-то можно. Наверное, это должно быть указано на средстве, что можно использовать для роботов, я не знаю. Ну, в общем, с этим вот нужно еще разобраться. Вот. А так, в целом, я думала, будет сложнее, непонятнее.
пока вроде бы и совсем не сложно, и вполне понятно. Вот он четко такими зигзагами проезжает территорию. Красавчик. О, Мишечка, может его Мишей назвать? То мальчик Ми как-то сложно, а так Миша, Миша. Идея, нужно это с Аней обсудить. Мимишка. Не скажу, что он очень громко жужжит. В принципе, уровень шума вполне. Я даже думаю, его можно и на ночь пускать. Ну, не разбудит. Если закрыта будет дверь в спальню, думаю, ух ты, умничка какая. Я думаю, что он не разбудит нас. Но тут главная задача убирать с пола разные мелкие штучки. Но в принципе у нас такого ничего нет. Я думаю, единственное место, которое будет его раздражать, это эта шкура. Поскольку она же не идеально гладко прям прилегает. Все равно где-то у нее более выдающиеся места, где-то что-то, какие-то загибы. Я думаю, он с ней разберется. А так у нас все гладенько. Работай в свое удовольствие, как говорится. Никаких ковров, ничего нет. От этого мы давно избавились. Вот такой хороший мальчик. Вот он прямо так пошел, зигзагами, хоп, уперся. Сейчас должен развернуться. Ага. О. Смотрите, сделал буквально полшага и в другую сторону. Ну, то есть он охватывает все помещение. Вот так. Шкура. Есть. Давай, еще. Ну-ка. Ну. Что такое? Вот так, да? Так, покрывало. Покрывало висит. Преодолеваем. Ну, нормально. Так, хорошо. Оп, угол дивана. Так, сообразит, что здесь у нас ниша за диваном. Ага, ну, соображает что-то, да. Пошел нишу вымывать, чистить. Ну, столик, да он дальше все равно не зайдет, там столик. Угу. Тыкается, ищет, чтобы все места. Ага, вон в уголочке вон он оставил. Вижу, уголочки оставил. Наверное, ему туда было... Вот там немножко какая-то фольга, ему, видимо, было неудобно туда залезть. Ну, хорошо. Так. Залой уже наигрался. Решил он здесь у меня в холле покомандовать. Ага. Не наигрался. Продолжает, я смотрю. Оп. Наткнулся. Ой, ну уголки щеточка хорошо прям прошелся по уголкам. Какой Миша хороший. Мишутка. Будет у нас Мишуткой. Вот так. Ну, молодец, мальчик. Молодец. Посмотрим, что там соберется в контейнере в результате этой уборки. Дам ему уже пройтись максимально по всей территории. Здесь мы поставили зарядку в уголочке. Надо бы более удобное место. Здесь не самое удобное. Но я еще не придумала, где ему сделать, так сказать, гараж. Поэтому пока здесь, а там я, может быть, что-то придумаю другое. Потому что по бокам от зарядного вот этого устройства рекомендуют оставить по 50 сантиметров, чтобы ему было лавировать удобнее. О, под комод пытается залезть. Ну-ка, не застрянет ли? Комод как раз по высоте четко такой же, как и пылесос, как Мишка наш. Угу. Ну, старался. Под комод залез насколько смог. Там, видимо, планочка под комодом деревянная прибита, и он зашел под него, насколько ему позволяла эта планка. Так, смотрим еще раз. Хоп.
натолкнулся, пробует, просовывается. Он прямо впритык. Там буквально вообще, наверное, ни миллиметра нет между ним и комодом. Прям впритык. Умничка какой. Ай, ты молодец, Мишка. Молодец. Ну, мусор он убирает мелкий хорошо, в принципе. После него не остается мусора, вот видите. Там, где он проехал, вот видно, вот сейчас мусор проехал, после него не осталось мусора. Что такое? Ты ко мне? Ага, почему-то не доехал до конца. Что за интересная система? Ехал, под комод не захотел теперь заезжать, развернулся. Что это значит? Ну, хорошо. Ну и Миша. Ага. Вот, теперь поедет. Интересно, может, это он меня принял за комод? Ну, нет, не может быть. Ой, почти полностью залез. Ну-ка, не застрянет ли он там? Как-то не хочется мне ножки комода поднимать. Интересно, интересно. Выруливает. Ой, какой старательный. Бедняжечка. Ну-ка, ну-ка. Ну, тяжко ему. Там совсем-совсем впритык. Ну, прям совсем. Ну, старает. Ну, надо же. У меня даже швабра не всегда под этот комод залезает. И, в общем, убирается там через раз под этим комодом, если честно. Потому там и шерсть собирается, естественно. А он прям изо всех сил. Ты ж мой хороший. Ага, ага. Плотно ему, плотно. Ну, ничего. Интересненько. Что, застрял, что ли? Нет? Давай, давай, пошевеливайся. Сам залез, сам вылезай. Мишка. Вот так вот. Давай, давай, давай. Ой, не хочется мне эти ножки поднимать. Я так чувствую, придется ставить их на какую-то низкую подставочку, чтобы Мишка мог туда более свободно залезать. Что-то придется под ножки подставлять. Потому что проблемка. Ну давай, покажи уже, что ты там можешь, не можешь, показывай. Вроде и не застрял, но что-то у него дилемма какая-то. Он же движется свободно под ним, крутится, значит не застрял. Хочет подальше, глубже, видимо, зайти до конца, а его уже туда не пускают. Пыль видит, а руки-то короткие у Мишки. Ой. Да, Миша в шоке. Это же какая теперь у меня будет чистота. Ну что ты там думаешь уже? Давай вылезай, что ли, ну глянь. Миша, не пугай меня. Вот не хочу ему помогать, потому что если помогу, это значит нужно будет все время с этим шкафом какие-то манипуляции проводить. Или ножки поднимать. Хочу посмотреть, как он все-таки сам справится с этим вопросом. Потому что, ну, я же вижу, что он не застрял, в принципе. Ну, если он вращательные движения делает, значит не застрял. Пусть вылезает. Ему, видимо, нужно развернуться, повернуть вот эту камеру, чтобы сделать поворот. А повернуть камеру, наверное, ему не позволяет высота. Интересно. Ну ладно, сейчас поможем, а потом больше не будем. Давай, вылезай оттуда. Вылезай. Давай, давай, давай. О, боже. Так старался, что даже у него щетка для этого, для влажной уборки слезла. О.
Так, понятно, с комодом таки придется решать. Или делать его ниже, или делать выше. Комод у него такой критичная для него высота. Он будет настойчиво под него залезать. Так, понятно. О, ступенька. Что, пойдет на кухню? Интересно. Вот, сейчас, по идее, он должен думать, прыгать ли ему на кухню, или он испугается высоты порога. Здесь, ну, может быть, там сантиметра, не знаю, 2-3 высота. Ну-ка. Ну, ты посмотри. И что дальше? Ну. И что? Застрял? Мишка. Скажи, ну и дом. Одни препятствия на мою голову, да? Не шутка. Ну, давайте поможем парню уже. Ну, давай. Оп. Так, снова препятствие, коврик. Ну, коврик не проблема. Так, понятно. Тапки. Тапкам он не рад, но ничего. Высота коврика для него не страшная. Вот порожек уже, конечно, высоковатый. Я так понимаю, назад он точно не запрыгнет. Если спрыгнуть еще пол проблемы, то запрыгнуть он не сможет. То есть нужно при уборке закрывать дверь, судя по всему, чтобы он убирал зал, холл, потом спальню отдельно и кухню отдельно. Как-то так, судя по всему. Так, на всякий случай нужно убрать миску с влажным кормом. Я так подозреваю, что он может перевернуть, и будут неприятности. Сима наблюдает из засады за этим чудовищем. Да, Сима? Сима, что это? Что это? Скажи, можно я спрячусь, мама? Что это за зверь? Но Сима сейчас стала очень такая вся нежная и трогательная. Она у нас в положении. Поэтому сейчас ее можно испугать легко даже роботом-пылесосом. В обычном состоянии она, конечно, посмелее, порезвее. Она бы, может, на него и потявкала. Сейчас решила не связываться. Ну его. Кот. Как реагирует кот? Кот реагирует как кот. Пофигистически, я бы сказала. Лежит и в ус не дует. Да, рысь? Рысь. Рысику как-то... Рысика больше Сима волнует, чего она тут ходит. А Миша как-то... О, на кафеле видно вот влажная полоса. Да, вставляет. Миша как-то не особо волнует нашего рысика. Ага, так, дальше пошел. Ну, Ниничка, что сказать. Посмотрим, не подбивает ли он мне все вот эти углы на плинтусах. Вот этого я не знаю. Ну, так трудится мальчик. То есть вот отсюда выводы первые. Преодолеть такой порог он сможет в сторону перепрыгивания вниз. Вверх так точно нет. Поэтому, если разноуровневые поверхности, то все-таки лучше уборку делать комнат по отдельности. Так, с этим понятно. С комодом нужно разобраться, тоже понятно. Ну, в целом убирает неплохо. Ну, конечно, он не всемогущ. Где-то ему нужно помогать. Не, ну прикольно. Слышно, что пол слегка-слегка влажный, но высыхает быстро. Обуви здесь немного в прихожке. Обычно это только тапочки, потому что такую обувь всю уличную мы оставляем на верандочке. Поэтому здесь с большим количеством обуви он не столкнется. Так, следующее препятствие, его ждет резиновый коврик. Интересно, как он с ним будет поступать. Сейчас включим свет. Преддверный
Преддверный у нас здесь коврик при входе, резиновый. Вот. И по идее он сейчас должен к нему как-то приближаться. Поглядим. Поехал, красавчик Мишка. Молодец, Миша. Молодец. Умничка какой. Так, ножка. Ножка. Ага. Так, коврик, ну что ты скажешь? Возьмешь высоту или нет? Или слабо, Миша? Ну-ка, давай. Взял! Ай, молодец! Но он же не просто так взять высоту. Он-то резиновый, и он из таких, как трубочек резиновых. По нему ездить ему очень неудобно. Ты посмотри. Я думаю, это серьезное дело, вот по такому коврику проехаться. Умничка какой. Браво, Миша. Молодец. Молодец. Он ведь не ровный, а он вот такой вот, вы понимаете, да, из таких резиновых трубок. И получается, что это неровная поверхность, очень неровная поверхность. Ну так. Ну хорошо. Ну дальше что, не застрянешь? Так. Ну, он такой, конечно, не дурак. Не дурак. Угу. Молодец. Ну, минус одна проблема. По крайней мере, коврик убирать не придется. Уже хорошо. Так, уголочки чистит. Ага, молодец. Что, еще раз захотел на коврик заехать? Мало ему было приключений, решил еще раз. Ну-ну. Миша, заметь, это ты сам туда лезешь. Сам, это твой выбор. Ага, пыхтит, пыхтит, ну крутится. Ну хорошо. Все-таки хочется понять, где у него будут возникать проблемы, чтобы потом можно было спокойно его оставлять без своего присутствия на ночь, там, например, да, или когда мы уходим, чтобы не возникло такой ситуации, что он застрял, ему нужна была помощь, а никто этого не увидел. Поэтому хочу понять, где что ему будет мешать, где что я могу откорректировать, где не могу. Ага. Так, я так понимаю. Ага, нет, еще на кухню пошел осваивать. Слушайте, так интересно, знаете, это когда пускаешь котенка или щенка в новое помещение. Ну, щенок нет, не так еще. Ну, кот скорее, да, вот кот. И он начинает исследовать помещение, ходить, вынюхивать, просматривать все. Щенок-то сразу начинает летать везде. Куда хозяин, он за ним. То вот Мишка, он скорее как кот. Пошел, исследует углы. Вот, все себе пронюхивает. Где его тут рабочее место? Симочка, Симулечка моя. Ага, вот, так, вдоль кухни. Ну, Миша молодец. Так, ну, что ты будешь тут делать? Ага. Я не убирала здесь ни стулья, ни лавки, ничего. Теоретически он может найти лазейку, как туда залезть под стол. Потому что поднимать их нереально, это дубовые стулья, они очень тяжелые. Поэтому, ага, поехал под табуретку, молодец. Поэтому я хочу, чтобы он все-таки сам нашел все пути. И мне не пришлось никуда двигать эти тяжеленные стулья, лавки. Мебель у нас на кухне тяжелая, это дерево натуральное. Ага, давай. Вот так, молодец. Ну, я думаю, что вот здесь, на следующем круге, он уедет сюда под лавку и пойдет чистить под столом. Думаю, это не будет проблемой. Ну что, неплохо, неплохо. Мишке в нашем доме жить. Мишутка. Мишутка молодец. Вот.
Хорошо. Посмотрим, сколько же он соберет мусора в итоге. Угу. Я думаю, немало, если честно. Думаю, немало. Ну, смотрите, сказать, что он вымывает супер-пупер, конечно, он не вымывает супер-пупер, но он увлажняет пол. Скажем так, влажная уборка на уровне быстренько пролететь со шваброй. Естественно, тщательно он ничего не вымывает. Да тщательно и шваброй не вымоешь. Чтобы тщательно вымыть вот плитку, вот даже вот эту плитку на кухне, то мне нужно брать швабру с парогенератором. И там хотя бы там раз в 3 месяца хорошенько пройтись паром, кипятком по этой всей плитке, чтобы межплиточные швы вот эти все хорошо промыть, все углубления в плитке. Даже в линолеуме он хорошо паром, только не на самых высоких температурах, все это вымывает. Вот парогенератор, да, это для такой генерально тщательной уборки. Вот все вот эти вот нишки, и я думаю, даже независимо от их стоимости, они для уборки вот такой, ага, встрял, для уборки такой вот по бырику на каждый день. Но если эта уборка будет проводиться вот действительно каждый день, и вы все-таки периодически будете делать такую нормальную уборку, то у вас будет чисто всегда. Вот я так предполагаю. Ну а жизнь покажет. Угу. Какие у нас дела? Ну давай, старайся, мальчик, умничка. Так, ну что ж, дадим ему возможность спокойно доубираться, потому что, насколько я понимаю, он будет убирать более часа. Вот, все это время мы снимать не будем, а я уже вернусь в тот момент, когда будем проверять, сколько же он натянул сборник для пыли и сколько же, ну, как выглядит вода и тряпочка после такой уборки. Так, оставим его трудиться. Так, Миша закончил с уборкой. И теперь я все-таки хочу разобраться, как же у нас чистится контейнер для пыли. Так, значит, крышечка. Поднимается крышка. Вот он, контейнер для пыли. Вот они все наши сокровища. Сейчас попробуем, как это все достается. Ага, с двух сторон зажали вот здесь. Достали. Вот наши результаты уборки. Ну, сейчас я так вот как-то покажу. Ну, что сказать. Мощно. Учитывая, что мне казалось, что в моем доме, ну, не прямо очень грязно. Оказывается, нормально так. Вот это все шерсть. В основном, конечно, шерсть. Ну что, Миша молодец. Вот, теперь, конечно, я буду его ценить еще больше. Это же сколько грязищи. Так, сейчас попробуем все это высыпать, поставить на место. Вот, и пускай отдыхает парень. Вот, ну и пожелаем вам на прощание чистых комнат, хороших помощников и хорошего настроения. И пусть ваши мечты воплощаются. Вот инструкция тут рядышком. Всем пока-пока.